Вечер добрый. По-разному бывает, по-разному. Да привет. Ну, у меня добрый. Ну, это прекрасно. А что такое? Как жизнь вообще? Вообще? <плес> ну, вообще, он... в мире неспокойно. В э -э -э Гондурасе опять террористы захватили самолет. Mm. Ну, Гондурас одна из террористических столиц. Вы считаете? Постоянно то, то, то пираты, то, то террористы. В Гондурасе про пиратов не слышал. В Сомали слышал про пиратов. В Гондурасе... Ну, не, ну Сомали это, классика, сомалийские пираты. Это о них знают все. А я, ну, пираты, разбойники. Кто они там? А вот Санта откуда? Ну, ну, короче, чуть я с России. Это я понимаю. Ну да. Ну, Россия – это великая страна, огромная. Великая страна, огромная. Ну, Сибиряк. Сибиряк. Как вы считаете, э, э, доколе мы будем кормить Москву, Сибиряк? Кто мы? Ну, россияне. Ну, Харьков не кормит на данный момент Москву. Разве Харьков не русский город? Хорошо. Просто первый раз это ну, слышу от... Непосредственно оттуда, что Харьков это русский город. Я вас спрашиваю, как вы считаете? Хорошо. Я? Я там ни ничего не отбивал. Я живу у себя. А у вас ничего в Харькове не отбивали? У меня в Харькове да. нет. У нас тут любят таких, Я честно. Кого-то там потом гемодиализ проводят. По-разному бывает. Меня ничего никто не, не забирал, я ни, ни у кого ничего не забирал, у меня все свое. А, вы политикой не интересуетесь, да? Нет, я не веду в чужую страну, ничего, не, не воюю, там не веду военных действий, не, не отбиваю. Причем здесь политика? Причем здесь политика вообще и ведение военных действий? А вы считаете, политика ну, и ведение это... военных действий не связаны вещи? Те, кто непосредственно идут вести военную деятельность, они с политикой абсолютно не связаны. Например, люди, которые верят в имя, вот они политики. Ну вот ми министр обороны, министр обороны Российской Федерации, он связан с политикой? Белоус, Белоусов. Белоусов. Ну, Роман, он, Роман. С политикой связан. У -у -у. А, а он, вот, потому что у него, по-моему, даже звания нет. А вот начальник Генерального штаба начальник генерального штаба он такой же солдат а он не связан он, с политикой он, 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 он не связан с политикой а чьи он приказы выполняет он выполняет приказы политиков. а как вы считаете с он не связан. когда в уставе он делает... когда в уставе вооруженных сил написано что исполнение преступных приказов не исполнение преступных приказов наказывается а вот исполнение заведомо преступных приказов тоже является преступлением Я сейчас ничего не понял. А вы зал? Вы, вы, нет, вы констатировали просто факт. Ну, как бы, э... Связано ли, ли начальник генерального штаба э, российских, вооруженных сил Российской Федерации в свете того, что я вам сказал с политикой? Вообще не могу связать. То есть сначала было, были, было, были какие-то выдержки из устава, mm -hmm. сейчас мы разбираем... Я мы просто пытаюсь узнать, насколько, насколько начальник генерального штаба является э, двигателем политики? Он не является двигателем Не является. Скажите, он а за что... Он по... действующее лицо военное. А за что повесили Йодаля? Кто такой Йодаля? Начальник генерального штаба сухопутных войск нацистской Германии. Но он же просто солдат. Ну, он просто солдат. Ну так за что же его повесили? Вешали политиков. Ну, а йодаля за что идиот, повесили? Идиот. Ну ладно, идиот, бог бы с ним идиот, с йодалем. Почему не повесили Паулиса туда? В душе ничего. Вы сейчас берете вообще что-то из разряда там истории, что-то разговорное? Ну, ну здравствуйте, был... это ж деды воевали. Ну как вы не знаете? Ну, деды воевали. У меня не йодаль, не ни... Может быть, в Харькове, конечно, немецкие корни. Ну, ладно, это шутка. Как бы я не считаю вас нацистами, но да. Да, а вот правительство Российской ну, Федерации меня, считает ну, нас нацистами. Ну, я еще раз говорю, я не отношусь к правительству на Российской Федерации. Так я не отношусь к правительству Украины, например. Вот это э, ну, и правительство Украины, э, это просто грубо говоря, функционал, институт. Это же не люди, ну, это просто институты управления. Так. Ну, так же точно и в России. Правительство это Больше институт, упра это институт управления, который реализует э чаяния и желания народа. Нет. Нет? Ну, в смысле должен, должен по, по Конституции. документам. Да, по Конституции. Ну, конечно же. Ну, но по факту так немножко не происходит. Почему? Да я откуда знаю? Вы политика не интересуетесь? А что вы будете делать, если вас отправят ко мне в Харьков? Политика не интересует все. Опять приехали к этому. Ну, конечно, да. Политика должна интересоваться. Политика должна интересоваться. должна интересоваться только политики, насколько я понимаю, да? Нет, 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 нет. Как политика мне ответит на вопрос, почему они не выполняют свои прямые функции? Политика вам на этот вопрос. Обычно это отвечает. Политика отвечает на это бомбами по городу. Как правило. Ну вот. Вот если вы не интересуетесь политикой, политикой на ваш город прилетают бомбы. Угу. угу. Ну, значит, получается, интересуюсь как-то. У меня мирное небо над головой. Где? В Новокузнецке мирное небо? Ну да. Ну, так пока. Ну, вы, кстати, на 150 километров ошиблись. Ну, вот, знаете ли. Я это? не знаю, что там отображается, но, видимо... видимо... Отображается Азия, Новокузнецк. Кузбасс. А, это, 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 это немножко не то. Вы не туда смотрите. Выше смотрите. Куда я должен выше. Ну, вот там, где таймзон, ТЗ, угу. вот это вот, там у вас Азия, Новокузнецк. Да. С латинскими буквами. Да. Ну, это таймзон это часовой пояс. Ну прекрасно, меня вполне устраивает. Я не собираюсь, мы. ну, по крайней мере, пока отправлять в вашу сторону никаких дромов, если у вас там нет военных предприятий. Если есть, ну, ну что ж, тогда сам Бог велел. Что? Отправить все-таки? Ну если есть, то конечно. Ведь основная задача любых вооруженных сил э, уничтожить или не уничтожить даже, лишить вооруженные силы противника возможности сопротивляться. И любая цель любой войны – это лишить э, противное государство возможности вести сопротивление или агрессию. В вашем случае – агрессию. Так. Вы мне дронами угрожаете? Угрожаю. Да упаси Господь. Посмотрите на меня. Я абсолютно мирный человек, как ваш кот. Я так и заметил. Я никогда никому не угрожаю. Если бы у меня была задача как-то насолить вам, поверьте, вы бы об этом узнали уже после того, как получили неприятности как, как ну, Мне угрожать там что-то. Так я об этом и говорю. Да. Это, -то и дело, это что абсолютно надо... глупо угрожать, надо делать. Мы, мы, мы с вами такие интернет-черви, что ну, как бы, что вам угрожает, что мне угрожает, Смысла нет. Я там, не считаю там, себя интернет-червем, интернет честно интернет вам скажу. И червем себя, не считаю, и интернет червем себя не считаю. Более ну, того, ну, вы, сейчас, вы, вы сейчас напрямую докапываетесь до а Я вам по факту говорю, что Я так, и по, по факту говорю, я и считаю, через... что я делаю была вполне необходимую работу для того, чтобы ваши вооруженные силы потеряли возможность к сопротивлению. Ведь это же не всегда зависит напрямую от количества населения в стране, правда? Мы же знаем из истории, конечно, конечно, мы же знаем из истории факты, когда страна с куда более могущественной экономикой и большей численностью населения с мобилизационным ресурсом не могла держать победу над меньшей страной, правда? Конечно, конечно, конечно. Вот мой дед, например... Сейчас, сейчас, сейчас Ван Гог сейчас как бы встанет у власти. И, и примитесь, вы... Ну, Ван Гог это кто? Пожинать, пожинать, пожинать остатки. И, и я, может быть, вас удивлю, но Ван Гог это художник, который умер. Или вы кого, Сархит, или вы кого Ван Гогом э, называете? Ну, я сейчас э, накинул небольшую отсылку к истории с ухом у дяди Дональда. А, боже, ну это смешно. Ну да. Ну, Знаете, в чем разница между вами и э, дядей Дональдом? В, О, а, в Соединенных Штатах Америки президентство – это институт, а у вас – это личность. Вот большая разница. Что? Ну, типа, я, я, я вот понять не могу, а, о чем вообще этот разговор? Он действительно, действительно. Находится... В каком году началась на 100, Вторая на 100, мировая на 100, война? Какие-то выдержки из. Из это там, факты, это а, просто факты, конечно, вот да, именно, ну, это понять, просто факты, потому что у вас личность президента в вашей стране, это э, практически божественная сущность, а в Соединенных Штатах это просто институт, это не личность. Сегодня там Ван Гог, как вы его назвали, кстати, вы ему комплимент прямо отпустили э, с этой параллелью, э, а в, в США это просто институт. Не более, не менее. На самом деле, я бы ему гораздо больше комплиментов накинул. Потрясающий человек. Угу. Гений. Гений. Гений современного общества. Да. А почему же тогда столько судов в отношении этого гения в Соединенных Штатах? Да потому что люди всегда будут жаловаться. Все, вот сколько бы люди не существовали, как бы они не существовали, в рамках каких парадигм они будут жаловаться и ныть всю жизнь. Согласен. А почему бы тогда не судить Владимира Владимировича? Может, стоит. Ну так папочка же уже собирается в Гайге. Папочка в Гаге, это интересно. одно. Но ведь внутренние суды в соответствии с изменениями законодательства Российской Федерации имеют главенство над международными. Раньше это было международное, теперь только внутренние. Решения внутрен... международных судов для вас теперь не важны? Ну, конечно, не важны. Так Но может, сами? Может, пара. сами? Может, сами? Ну, так вы же сами сказали, что у нас обожествленная личность. И вы с этим согласны? Как только, как, как, как только я, конечно, согласен. Mm -hmm. Нет, я, я поэтому и не могу понять смысла этого разговора, потому что вы просто накидываете факты какие-то, ну как будто, я не знаю, пытаетесь меня задушить, а я. Упаси Господь, я с вами беседую. Зачем мне вас душить? Потому что. Потому что ну, типа, За Зачем потому мне я, вас типа, душить? Ну, это все, это, это все осознаю, я это все понимаю, как бы и, и знаю. То типа, вы... и, и в итоге, ну, разговор ни к чему не приводит. А, ну, а, а к чему, а к чему, мне, а чему бы вы хотели, чтобы этот разговор привел? О какому единому мнению там? Ну как, а единое мнение есть, и оно, собственно, не вы, вы же видите город, вы же видите город, в котором я живу. Ну Мне кажется, что единое мнение в нашем с в нашем с вами разговоре может быть только одно. Э Славами из песни, которую придумали фанаты харьковского металлист. Ну но Ну уже ее знаете ее весь мир знает. Да, ну, видимо, просто не осознал, что это она. Ну, я думаю, вы догадываетесь. Ни в коем случае. Хотите поставлю? Давайте. русский город Харьков придумал такую замечательную песню, представляете? Хорошо. Ну, вы поняли, наверное, да? Ну, да, тут юмор пошел, я понял. Какой юмор, сарказм. Это не одно и то же. Ну, какая разница, сарказм, там, не сарказм. Хорошо. А что вы будете делать, если завтра вас, человека, неинтересующегося политикой, призовут в российскую армию и отправят воевать в Украину? Опять неинтересующегося политикой. Ну это, же, ну, это же смешно, правда. Что именно смешно? Ну, ваша реакция на мои слова. На какие? Ну, на, на, на некоторые отдельные. Ну да, потому что ну, мне самому смешно просто. Ну, ну хорошо, ответьте мне на а вопрос, что район, вы будете что? делать? Что я буду делать? Возьмете в руки автомат и пойдете на чужую землю убивать. Правильно? Нет, нет. Ну а что вы будете делать? Я буду дома сидеть, так же с вами разговаривать. Вас же за это в тюрьму посадят. Не посадят. Вы юрист? Даже чуть лучше. Вы адвокат? Ну, тут не знаю, лучше, не, лучше, хуже. Тут, нельзя аналогию провести. Ну, что-то что-то вроде того. Вы стесняетесь сказать? Ну, в вот этом вот месте, да, пожалуй. Прекрасно. Чем отличается правовая система государства от э, системы права государства? Еще раз. Правовая система от системы права. Ничем не отличается. Вы считаете, ничем? Я считаю, ничем не отличается. Что такое англосаксонская правовая система? В душе не чаю. Значит, все-таки не юрист. Все? Я спрашиваю, значит, все-таки не юрист? А, так это вопрос. Я думал, это умозаключение какое-то. Нет, это вопрос. Я же сказал, нет, не юрист. А что такое тогда лучше? Что такое? Ну, почему вы думаете, что я вам раз... удастся. Я еще, раз, я еще раз говорю, я еще раз говорю, какой бы вы вопрос в эту, по этой теме не задали, я вам не буду отвечать по одной простой причине. Потому что здесь это не афишируется. То есть вы живете в стране и боитесь говорить правду, да? Ну, так в, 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 в пределах своей страны скажу. Говорил здесь пару раз. Встречал коллег даже. Господи, чем вы таким занимаетесь, что э, за пределами своей страны нельзя говорить об этом? Ну, чем-то да получается. Ладно, ко мне вопросы есть? Вообще никаких. Я все, я, я все жду, когда как бы, до меня что-то. Не знаю, может, новое что-то скажете. Там, типа... Кто такой Уайн Руни? Что? Уайен Руни, кто такой? Пока. Скучно стало.